О, привет, народ! Сегодня прогуляемся в лес, пожгем костер. Наконец-то лыжню набили. А то в том году снег шел очень сильно, в декабре, в ноябре. Все заметало. Сегодня прогуляемся, костер пожгем, мясо пожарим. Кому интересно, приятного просмотра. Вот, добрались мы до места. Прошли около 10 километров. Так, ну в этом видео расскажем, как зимой костер развести. На первый взгляд это может показаться легко, но это не так. По дороге собирать вот такие сушины желательно. Если береза попадается, то бересту собирать. Ну и снега у нас нынче в этом году, видите, много. Чтобы костер не заливало, нужно очищать. Сейчас мы с товарищем разгребем снег, ну и дальше вам все покажем. Ну вот, площадку зачистили, значит. Прям до земли защищаем. Для зимнего костра находим, значит, такие валежники сухие, сухостойные. Это очень важно, чтобы первые угли у нас, так сказать, разошлись, а там уже можно будет и сырые. Находим, перерубаем и заготавливаем так дрова. Берем только мертвые деревья, сухие. Вот, как видите, сухостой. Он нам прям подойдет хорошо. Так, ну вот. Первый этап — это значит подготовить розжиг. Вот сухая хвоя, бересту оторвали с березы. И подготавливаем мелкие веточки. Такие, они дадут первые угли. Потом накладываем ветки побольше. Ну а потом вот такие вот. Ну а сначала, чтобы развести костер, нужно выложить подложку. Сейчас мой товарищ будет выкладывать. Это чтобы снегом не тушились угли первые, не затекали водой. Вот натирает магний на бумажку. Если бумажки нету, то вон, прям в кору бересты можно натереть. И поджигает. Бересту подкладывает. Потом хвою накидывает.
А потом мелкую фракцию ложим. Шалашом выкладываем. Вот после того, как мелкие веточки начинают складываться, складываем побольше. Ключевую роль здесь подкладка играет под костер, чтобы снег не заливал. Вот первые угли от мелких веточек разгорелись и уже передают тепло большим. И возгорается все. Ну а дальше все предельно понятно и ясно. Подкладываем веточки побольше, а там уже бревна можно подложить. Можно еще как вариант сразу, то есть заложили растопку, сразу веточки разложили и поджигаем. Ну сегодня решили вот так вот. Из 6 бревен по типу Нади. Сейчас разгорится, увидите, как она горит. Вот, хорошо видно сейчас, как Надья работает.
Обычно она делается из 2, из 3 бревен. Так не надо делать, как мы делаем. Это опасно для жизни. Шашлык по лесному. Вот так вот 2 рогатульки заточили. Все, и никаких шампуров нам не надо. С пылу с жару. Заебись, не поваляешь, не поешь. Жарочка, блядь. Нежнейшая.